Всем привет, 17 апреля, сегодня с утра вообще тепло, красота. Обещают там плюс 16 и солнечно днем, завтра обещают 23. Тоже солнечно. Вчера, да, весь день было солнце, но был ветер, поэтому было не очень хорошо бы позагорать бы, но Но сегодня можно загорать, наверное. ветер, да, Ветерочек холодный. есть. А по флагу, где наш флаг? Я же видел, где-то он был там. Его не видно за забором. Ага. Ну не такой сильный. Вчера прям сильный ветер был днем. Ну и сейчас чувствуется, что тепло. Ну. Классно. Даже не прохладно. Ура, скоро лето. Уже лето. Здесь оно не кончалось. Ну Всю конечно. зиму было лето. Давно Ну было. такая, иногда прохладненькое лето было, но лето. Уже можно загорать по-любому, кто-нибудь сейчас это уже втыкает. Вербное Вон воскресенье там. отмечают уже вон со вчерашнего дня, по-моему. Ну, походу, да. Концерт там дает. Да. Кто-то бухает, кто-то здоровый образ жизни ведет. У каждого свой выбор. У каждого свой, да. Вообще, смотри, море не шевелится. Ты Ну смотри, штиль вообще. даже не слышно его. Что там мы на эту девушку отвлеклись, которая поет? Ага. Ну да, штиль. Вообще, На. вообще не шевелится. А прозрачное какое. Волны вообще нету. Я такой первый раз вижу. Это ж надо такое море быть спокойным. Его даже не слышно. Пятнадцать и 4. Холодное все равно. Красивое такое, но холодное. Камушки видно. Вот вообще море не слышно. Как оно шевелится. Так, 11:01.
Вон человек на волнорезе загорает. Да, вообще. Я пошла бы на волнорез, но там человек по телефону с кем-то общается. Как водичка? Да, вода нормально. Блин, в такой воде никогда не купался, в такой стоячей. Вообще Плывешь, как стоячая. будто разрезаешь прям, не знаю, как по маслу так. Как дал, я думал, я в Турции очнусь. Ох, да ты чё? Надо же. Камни теплые, вот сейчас тут стою. От камней я тряхаюсь, камни вот теплые. Можно стоять ногами. Еще вчера, по-моему, было камни холодные. А, нет, позавчера мы приходили в дождь, когда камни холодные были. Все, всем здоровья, удачи, закаливайтесь. Приходите купаться, сегодня хорошо. Будет солнце целый день, приходите вместе поплаваем. Я тоже пойду, наверное.